видел эту картинку, других уже не было. Действительно. Хороших уже не было, ладно, скажу так, которые бы хотелось бы тоже взять. Почему я думаю, что в понедельник приду, буду со своей командой добиваться результата. Тут не в яблочко попали, мы будем стараться своей командой на производстве яблочко попасть. Отлично. И что еще взял, не было сказано, да, 105 способов сказать сотруднику, что как он сделал хорошо свою работу. Вот это прям взял тоже на понедельник на заметку. В О раздатке чем говорит есть. Виталий, в раздатке есть много, что я не говорю, Да, и там есть есть одна читал. фишка, 105 способов сказать спасибо. Прям хорошо, Да, спасибо, что заберу ты с обратил собой. мое внимание. С собой заберу. Классно, спасибо большое.